Друзья, что делать, чтобы на вас не упал ваш потолок? Смотрите, обратите внимание, у нас на потолке ТЗИ, шумоизоляция, клеим мы ее на родной клей компании Техносонус. Ребята молодцы, все качественно, как бы к ним претензий нету. Но если вы сделаете натяжной потолок и придет какое-то время, не дай бог, клей, данный ТЗИ отклеится хотя бы кусок, то он упадет на ваш натяжной потолок. Все, и потолок у вас прогнется. Понятно, что когда у вас каркасный потолок, весь каркас подвес держит этот ТЗИ на потолке. Поэтому, когда у вас натяжной потолок, кроме клея, усильте ее дополнительными крепежами или просто несколько профилей гипсокартонных пустите направляющих, чтобы потолок держался. Кроме клея, еще на чем-то. Вот и все.